Короче, сейчас листаю ТикТок, и, значит, мне попадается видео, где девушка, значит, вот так вот с колодой сидит там с какой-то и говорит, увидела на просторах, значит, интернета лайфхак, а, как понять, что у тебя есть сонастройка с твоей колодой. Вот у меня, наверное, есть сонастройка с моей колодой. Но если вы не учились в ТикТоке или не учились, сидя, за учебником, или вы не делаете расклады по учебнику, то я могу точно вам сказать, что у вас отличная сонастройка с колодой. Почему? Потому что колода — это всего лишь инструмент. Инструмент — знание в вас, умение в вас, интуиция в вас, сила за вами, если она есть. А колода — это всего лишь инструмент. И сонастройки быть с колодой не должно быть. За кем сила, допустим, стоит, соответственно, им, в принципе, колода не нужна, потому что за ними сила. Но так как человек не слышит эту силу, то, соответственно, он ее будет считывать через картинки. То, что ему транслируют, или подсознание, да, вот как хотите. Личная сила, личный потенциал, назовем его так, он будет через картинки вами считываться. Вот, допустим, если вы обращали внимание, тот, кто смотрит стабильно мои расклады, я могу сказать, а потом это подтвердить, допустим, достав какую-то карту. Но сначала я говорю, а потом бывает, ну, как бы, а потом я достаю в подтверждение вам карту, потому что, чтобы не быть, так скажем, голословной, а чтобы показать, в общем-то, вам на картинке, соответственно, она мне вот попадается. Но это не работает, в общем-то, с теми, кто практикует, сидя за блокнотом, либо а, по тетради, да, то есть там идет, вот как Луну сейчас показали, да, это некое заблуждение, да, и это уход немножко не туда. То есть человек может выучить 300 раз эти значения, вот, допустим, у Солнца. Ну сколько может быть у Солнца значений? Ну всего лишь одна энергия, основная. И если знать эту энергию, соответственно, можно, в общем-то, понять любой сценарий, который бы не вышел, ну, в общем-то, в раскладе. Вот. К чему я говорю? К тому, что колода Таро — это всего лишь инструмент. Кстати, кто смотрит "Экстрасенсы", да, буквально там серию либо 2 серии назад, где Шепс, спалил нахрен колоду. Вообще, у меня прям слезы навернулись, мне так жалко было. Я думаю, что за дебилизм вообще, какой-то там дух, вселился, я не знаю, в колоду, колода-убийца. Это просто жуть. Вот, поэтому, ну вот такие долбоёбы, короче. Самообман. Вот, поэтому в колоду никто не будет вселяться, если вы по всем правилам не идете и не вселяете туда никого. Вот, поэтому колода — это лишь ваш инструмент, который транслирует ваши знания. А если знаний нет, то там, блядь, какая сонастройка? О чем вообще речь? Что вы думаете по этому поводу? Расскажите в комментариях.